Я хочу вначале, вот на этой нашей встрече представить доктора Жана Беккио. И он является президентом французской ассоциации гипнотерапии и имеет уже опыт работы в онкологии как врач 40 лет. И, как врач 40 лет, как студент и врач. Да, студент, а потом врач. То есть он начал свою карьеру, когда он был еще студентом 19-летним, он сразу же пошел на практику в отделении онкологии. И 20 лет он имеет опыт работы в отделении паллиативного ухода. Но он об этом еще, наверное, будет рассказывать, тоже вопросы задавать. Он является автором многих книг по гипнотерапии. В частности, он в онкологии он работает консультантом по гипнотерапии. Он также работает и консультантом по гипнозу в больнице Сальпетриер, известной в Париже. И в больнице Поль Брус, это Вильжуи в пригороде Парижа, он уже 20 лет он работает там, в отделении паллиативного ухода. Поэтому сейчас мы Жанну предоставим слово, он, может быть, что-то расскажет о своем опыте, или, может быть, сразу вопросы, направления, то есть, чтобы вы хотели бы узнать или какие-то вопросы задать. Как мы можем там построить? Можем предоставить Наверное, слово, может быть, он сначала расскажет о возможностях гипнотерапии вот в паллиативной медицине с целью обезболивания, улучшения качества жизни пациентов. Вот это основное наше направление. Как бы не только сама цель обезболивания, но и вообще улучшение качества жизни. Peut-être quelques mots de soins palliatifs en France. Et de l'action de l'hypnose. Oui, et après de l'utilisation de l'hypnose pour travailler avec le bébé. D'accord, bien sûr. Oui, les soins palliatifs en France, ils ont commencé il y a 25 ans exactement. 25 лет назад начало работу отделение и вообще служба паллиативного ухода во Франции. On avait du retard par rapport à l'Angleterre où ça avait commencé 15 années auparavant. Мы опоздали немножко по отношению с Англией. В Англии это началось на 15 лет раньше. 67 год. Первый хоспис Да, в Селе Шондерс. Да, vous savez. Et donc on a commencé justement dans notre hôpital, notre petit hôpital de Villejuif. Il y a eu le premier service de soins palliatifs officiel public en France. И в том госпитале, где он работает постоянно, это называется госпиталь, больница Поль Брус в Вильжуифе, и Поль Брус. И там это отделение было первое официальное отделение паллиативного ухода во Франции. C'est toujours une petite unité de 10 lits. Это как и до сих пор, это маленькое отделение 10 коек. Avec aussi une équipe mobile qui se déplace dans l'hôpital. В составе этого отделения есть еще и мобильная команда, которая перемещается в госпитале. Cette équipe, donc dans cette unité où on reçoit 10 patients, il y a tous les jours 4 médecins. Вот в этом отделении, где 10 пациентов можно принять, всегда есть дежурят 4 врача постоянно. Il y a dans la journée 8 infirmières. 8 медсестер днем. Et la nuit, 3 infirmières. И ночью 3 медсестры. Il y a aussi une psychologue. Также психолог. Un psychomotricien. Psychomotricien, c'est un peu comme кинезитhérapeute, массeur кинезитhérapeute, mais aussi psychologue. Кинезиотерапевт и психолог, да, в одном лице. Il y a moi qui pratique l'hypnose. И он, как консультант по гипнозу, отдельная должность. Et 2 médecins qui pratiquent l'acupuncture, la médecine chinoise. И еще 2 человека, которые практикуют акупунктуру, китайскую медицину. Et il y a aussi des bénévoles qui ne sont pas des soignants. А также есть еще добровольцы, которые не являются медработниками. Et qui viennent l'après-midi pour parler et accompagner des personnes qui n'ont pas de famille. Которые приходят после обеда, чтобы разговаривать и сопровождать тех людей, которые не имеют семьи. L'équipe travaille donc bien sûr 24 heures sur 24. Конечно же, вся команда работает 24 часа круглосуточно. Tous les jours, entre 14h et 15h, toute l'équipe se réunit. Каждый день между 14 до 15 часов общее собрание. Et on étudie chaque patient. И изучают историю каждого пациента. Et à cette réunion participe le chef.
В этом собрании зав. Отделением принимают участие, tous les médecins, все врачи, tous les infirmiers, все медсестры, tous les spécialistes все специалисты et même la femme de ménage. и даже уборщицы. La femme de ménage est importante. Уборщица это важно. Souvent, les patients confient des secrets à la femme de ménage qu'ils ne confient pas au chef de service. Очень часто пациенты доверяют свои сокровенные секреты уборщицам, те, которые порой не могут доверить заведующему отделением. Et ce moment est important car c'est le moment des prises de décision. И вот этот момент собрания, это очень важный момент, там принимаются все решения. Le service est un service ouvert, Это открытое отделение. c'est-à-dire que les familles peuvent venir visiter les patients jour et nuit. Это означает, что члены семьи могут посещать это отделение, посещать пациентов и днем, и ночью. Et il y a un endroit spécial pour permettre à un membre de la famille de dormir avec le patient. Есть даже специальное помещение, которое позволяет, где может ночевать один из членов семьи. On reçoit aussi les enfants, même tout petits, nourrissons, qui peuvent venir visiter les personnes hospitalisées. Также допускаются дети, даже маленькие, которые могут приходить вместе с родителями и посещать больных. Et même les animaux, comme la personne a un chien, un chat, un perroquet qui faisait partie de sa vie, on lui permet de l'amener dans le service. И даже животные, если есть какое-то у пациента любимое животное, они допускаются и они могут находиться тоже в этом отделении. Les patients ont à leur disposition un endroit qui est une salle à manger où ils peuvent préparer leur repas. В распоряжении пациентов есть такой зал, где можно кушать и готовить пищу. Et recevoir leur famille. И принимать свою семью. Ils ont aussi un espace avec une bibliothèque et un espace avec des jeux pour les enfants qui viennent les visiter. Есть также комната библиотека и комната детская, где находятся игрушки, с которыми могут играть дети. Et puis il y a un petit espace aussi pour la spiritualité. И даже такая маленькая комната, духовная, так скажем, комната. Où les personnes qui ont une spiritualité peuvent aller faire de la méditation ou de la prière. Те люди, которые верующие, они могут пойти там молиться или медитировать в эту комнату. И все. А какие методы обезболивания применяются у этих пациентов? И это только онкологические пациенты или другие? Alors, 80% des patients, c'est l'oncologie. 80% пациентов это онкология. On a quelques maladies neurologiques. Есть еще некоторые с неврологическими заболеваниями. Maladie de Charcot, Болезнь Шарко, sclérose en plaques. рассеянный склероз. Da. Et on a aussi On avait il y a 20 ans beaucoup de sida en fin de vie. 20 лет назад у нас было много больных СПИДом в конце жизни, на терминальном этапе. Maintenant, on en a presque plus, Сейчас почти нет уже, puisqu'ils ont une thérapie chimique. потому что есть химиотерапия. Da. Как вы с болью? Comment tu travailles avec douleur? Alors, comment je travaille avec Oui. Pour la douleur, lorsqu'une personne rentre chez nous en soins palliatifs, Когда человек поступает к нам в паллиативный уход, on étudie tout de suite les 3 projets. мы сразу же по 3 направлениям изучаем. Le premier projet, c'est le projet immédiat. Это первое направление, это немедленная помощь. Quel est le symptôme le plus inconfortable pour ce patient? И выясняем, какой симптом наиболее дискомфортным является для пациента. Et on met tout en œuvre pour que ce symptôme soit diminué le plus vite possible. И мы прилагаем все силы, чтобы именно этот симптом снизить наиболее быстро. Et très souvent, dans ce premier projet, le symptôme le plus fréquent, c'est la douleur. И очень часто вот в этом направлении самый важный симптом – это боль. Nous employons en priorité, bien sûr, les médicaments antalgiques. Конечно же, мы используем медикаменты для снижения боли. La morphine, bien sûr. Конечно же, морфин Et les autres médicaments. и другие. Très souvent, on fait appel à moi pour apprendre l'auto-hypnose aux patients. Я, значит, часто обучаю самогипнозу пациентов. Шахмец. Alors,
Chez nous, l'hypnose, У нас гипноз. j'ai commencé à m'intéresser à l'hypnose il y a 30 ans, 32 ans. Я 32 года назад начал интересоваться гипнозом. Et à ce moment-là, on me considérait comme un fou, quelqu'un de pas sérieux. On me considérait comme quelqu'un de pas sérieux, de fou. И Pourquoi вот tu t'intéresses à l'hypnose? да, до сих пор его считают каким-то несерьезным или странным. Почему ты заинтересовался гипнозом? Et on n'était pas très nombreux à l'époque. В то время мы были не очень многочисленны. 30 ans après, Сейчас, 30 лет спустя, nous avons ouvert en France 14 diplômes universitaires d'hypnose, мы открыли 14 отделений университетский диплом по гипнозу, 2 à Paris 2 в Париже et 12 sur les grandes villes de France, les grandes universités de France. и 12 самых больших университетов в разных городах Франции. Nous travaillons dans les plus grands centres de recherche en France, le Collège de France, par Мы exemple. работаем сейчас в самом большом центре исследований во Франции, который называется Collège de France. Et je m'occupe moi-même d'un diplôme universitaire à Paris. Я являюсь директором университетского диплома по гипнотерапии в Париже. Ça fait 10 ans qu'existe ce diplôme. Уже существует 10 лет этот диплом. Chaque année, nous formons 20 médecins. Каждый год мы даем образование 20 врачам Nous ne prenons pas plus de 20 parce que nous voulons avoir и psicologues. médecins et psychologues, mais c'est surtout médecins. 20 психологов и врачей каждый год. Мы не берем группу, не набираем больше, Car nous voulons garder la qualité de la formation. потому что мы хотим сохранить качество образования. Et cette année, И в этом году j'ai eu 356 demandes pour ce diplôme universitaire. у меня было 356 запросов на обучение по этой программе университетский диплом. Pourquoi? Почему? Parce que depuis 4 ou 5 ans, Потому что уже в течение 4-5 лет il y a beaucoup de publications, есть очень много публикаций. des publications Medline, Medline, на сайте Medline, qui montrent l'intérêt de l'utilisation de l'hypnose которые показывают интерес использования гипноза dans le domaine des soins palliatifs, de la douleur, в области паллиативного ухода, боли, mais aussi de la communication en général. а также вообще в коммуникации. Et donc l'hypnose est devenue populaire maintenant chez les médecins en France, en Europe, quoi, disons. Гипноз становится сейчас популярным у врачей во Франции и Европе. Nous étions au congrès de Brême il y a 2 ans, 2 года назад мы принимали участие в конгрессе в Бремене по гипнозу. congrès d'hypnose. Il y avait 1500 participants, Было 1500 участников, des médecins et des psychologues. врачи, психологи. Et là, nous allons avoir le congrès mondial d'hypnose à Paris en 2015. В следующем году будет Всемирный конгресс по гипнозу в Париже в августе. Et nous avons déjà 2000 inscrits. Уже 2000 записавшихся. Lorsque nous avons fait le premier congrès international d'hypnose il y a 30 ans, Когда мы 30 лет назад сделали первый международный конгресс по гипнозу, nous étions 80 inscrits. у нас было 80 человек участников. C'est pour montrer la progression de l'intérêt chez nous. Это чтобы показать вот прогресс интереса к гипнозу у нас. Ce qui fait qu'à Paris, par exemple, Что в Париже, например, происходит? il y a 15 grands hôpitaux sur Paris. Есть 15 больших больниц в Париже. Dans chaque hôpital, В каждом госпитале il y a plusieurs dizaines de médecins, d'infirmiers et de psychologues qui ont été formés à l'hypnose. уже десятки врачей, психологов и медсестер, которые получили образование по гипнозу. Mais être formé à l'hypnose, Но получить образование по гипнозу, ça ne veut pas dire devenir hypnothérapeute. это не означает у нас стать гипнотерапевтом. Lorsqu'un médecin, par exemple, dermatologue, Например, врач-дерматолог, se forme à l'hypnose, получивший образование по гипнозу, il est toujours dermatologue, он всегда остается дерматологом. mais dans certaines indications, il va utiliser l'hypnose. Но в определенных индикациях он применяет гипноз. Et c'est pareil pour tous les spécialistes. Это для всех специалистов так. Ou lorsqu'un infirmier est formé à l'hypnose, Или, например, если медсестра образование получила по гипнозу, il reste infirmier. она остается медсестрой. Il n'est pas hypnothérapeute Она не гипнотерапевт, parce qu'il ne connaît pas grand-chose à la thérapie. потому что она по терапии ничего практически не знает. Mais dans son métier d'infirmier, Но в своей работе медсестры, communication avec le patient коммуникация с пациентом et faire des pansements qui parfois sont douloureux, и делать уколы безболезненные, eh bien, il pourra de temps en temps employer l'hypnose. она может иногда использовать гипноз. Работать с Роснадзором тоже полезно. C'est-à-dire que l'hypnose n'est pas une spécialité,
Это значит, гипноз это не специализация, c'est une spécificité. это специальность такая. Да. Moi, par exemple, je suis médecin, hein. Например, я врач, Je suis médecin généraliste de base. общей практики. Après, j'ai fait de la psychiatrie Потом я обучился психиатрии et des soins palliatifs. и паллиативному уходу. Et je ne suis pas hypnothérapeute. И я не гипнотерапевт, Je suis un médecin Я врач. qui emploie de temps en temps l'hypnose который иногда использует гипноз en psychiatrie, в en психиатрии, soins например, palliatifs в паллиативном ou уходе en médecine générale. или в общей медицине. У нас есть фильм, по-моему, там на 8 минут, где Жан проводит в паллиативном уходе, поэтому, в принципе, можно показать, если коллегам интересно, там есть время, чтобы вы увидели, там, как проходит французский гипноз, это динамический такой способ гипнотерапии, там достаточно простой и, если разбирать, немножечко отличается от нашей школы, потому что у них есть свои ограничения, там свои этические нормы, там в плане проведения гипнотических И слово сеансов. безопасность, оно на первом месте. Да. И вот можно посмотреть, потому что я думаю, что коллегам будет интересно для того, чтобы увидеть разницу или вспомнить, как это было у нас у Рожнова, да, там, или Райкова. Ну, то есть можно, в принципе, сделать. Рак легких. Et il a eu aussi une dégénérescence des poumons. Дегенеративные изменения в легких. Il est obligé d'avoir un masque depuis 3 mois. 3 месяца он должен был маску иметь такую, Et là, дышать. très peu de poumons, on est obligé de lui donner 12 litres d'oxygène par minute. В минуту 12 литров кислорода нужно было ему подавать. Et il s'étouffe, pour ainsi dire, Он задыхался. et on lui propose la sédation, Ему предложили mais седацию. il refuse Он отказался, parce qu'il ne veut pas perdre la conscience, потому что он не хотел потерять сознательность. parce qu'il veut continuer à parler avec sa femme et ses enfants. Он хотел продолжать разговаривать с женой и с детьми. Et il préfère souffrir plutôt que Он que la предпочел sédation. страдать, но быть в сознании. C'est un monsieur qui a été maçon toute sa vie, Всю жизнь он был каменщиком. et donc il ne connaît pas l'hypnose. Il ne connaît pas Он не l'hypnose. знал, что такое гипноз. Et je vais lui proposer une séance. Я ему предложил сеанс, Je vais lui demander de fermer les yeux предложил закрыть глаза. et je vais le réinstaller sur un chantier en train de construire une maison. Я ему сказал, представь, что ты находишься сейчас на стройке и ты строишь дом. Et on voit au début de la séance, il respire mal, le masque ne se gonfle pas, Видно, что в начале сеанса он очень слабо дышит, и маска даже не надувается. il a du mal à parler. И с трудом говорит. On va pas tout traduire, hein. Даже Mais не все можно понять, то, что он говорит. il ne dit que quelques mots parce qu'il est très essoufflé. Он мог всего лишь несколько слов сказать, потому что очень задыхался. Et vous allez voir le résultat à la fin de la И séance. увидите в конце сеанса, какой результат. Parce qu'il respire mieux. Потому что он стал лучше дышать, легче. Voilà, c'est le type d'hypnose que l'on emploie. Вот такой тип гипноза мы используем. Bien sûr, là, on n'a pas traduit tous les points techniques que l'on emploie. Конечно, мы сейчас не перевели все технические моменты, которые мы используем, и не объяснили. Mais disons, chaque mot, chaque phrase et chaque métaphore que l'on emploie a un impact sur le système de conscience du patient. Каждое слово, каждая фраза, каждая метафора, которую мы используем, воздействует на систему сознания пациента. Et ces mots, ces phrases peuvent entraîner une amélioration pour une dyspnée, comme on le voit. Вот эти слова, эти фразы могут дать улучшение затруднения дыхания, которое мы видели. Mais aussi une analgésie. Также такие фразы, слова и метафоры могут дать анальгезию. Et même certaines phrases, certaines métaphores peuvent provoquer une anesthésie. И некоторые фразы и метафоры могут даже спровоцировать анестезию. Voilà. En gros, il n'y a pas de magie, Нет магии никакой в этом. il n'y a pas de magnétisme. Такого магнетизма нет. Il n'y a que la force sémantique des mots sur la conscience. Есть семантическая сила и воздействие слов на сознание.